Приступаем к сборке бычка. Смотрите, это тело, рожки, передние лапки, мордочка, ушки и ноги. Самое сложное в этой сборке это вставить в ноги проволоку. У меня обычная проволока, так как синельной проволоки не было. Я сейчас покажу, что я с ней сделала. Вот примерно длина ног. Я чуть-чуть больше отрезала проволоку для того, чтобы загнуть кончики вовнутрь. Так вот, загибая их утиками или плоскогубцами. Загнуть, прижать максимально, насколько получится. И с этой стороны то же самое. Загибаю, прижимаю. Вот здесь я загнула мало, поэтому я не могу ее прижать из-за оплетки проволоки. Так, сейчас загну побольше, чуть-чуть. Ну, так примерно. Лишнего. Вот. И примеряю на ногу. Ну вот, отлично, она должна внутрь ставиться. После этого я беру обычный лейкопластырь советский, отрезаю небольшой кусочек и начинаю наматывать на край проволоки, так чтобы случайным образом она не могла попасть, чтобы она не могла продырявить вязаное полотно. Все-таки острый кончик у проволоки присутствует. Вот это первую сторону сделала. И следующим таким же образом сейчас поступлю со второй стороной. Тоже замотаю ее лейкопластырем. Можно побольше, если вы опасаетесь. Вот, собственно, вот такая штучка вышла. Вставляю ее внутрь ноги. Ногу я первую вставила. О, не ногу, а в первую ногу вставила проволоку. И теперь нужно будет связать 4 столбика без накида для того, чтобы закрыть это отверстие. Вяжу 1, 2, 3 и 4-й последний столбик. Вот, первая нога готова. Смотрите, все, проволоку не видно, она темная. Ну, можно, кстати, наверное, изолентой было бы замотать, не обязательно проволоку. Если у вас изолентой, не обязательно лейкопластырем замотать проволоку. Вот такая нога, она очень легко гнется, но при этом держит форму. Первая нога готова. То же самое делаю со второй ногой. Беру проволоку, подворачиваю края и заматываю ее лейкопластырем. Это я показала. Следующий этап. Хочу показать, как вышить ноздри. Ноздри нужно вышить той же ниткой, той же пряжей, которую я вязала ушки бычку. Я беру небольшую ниточку, протягиваю ее через ушко иголки. Раз. Вышиваю ноздри. Протягиваю иголку первый раз. Хвостик оставляю на внутренней стороне. С помощью него закреплю сейчас. И второй раз закреплю нитку. Так вот, одна ноздря готова. Протягиваю в эту сторону и вторую ноздрю вышиваю. 1,
немножко кривовато вышла вторая ноздря. Сейчас мы ее переделаем. Вот такие ноздри получились в этот раз. С этой стороны, с внутренней, я отрезаю нитку и с двух хвостиков завязываю узелочек, чтобы нитка не распустилась. С внутренней стороны проложу синтепон для того, чтобы коричневый цвет вот не просвечивал, вот эти черные дырочки не было видно. И осталось показать, как сделать ушки. Во-первых, нитка, которая осталась от кольца амигуруми, ее нужно протянуть по внутренней стороне. Вот, протянуть ее поближе к краю, для того, чтобы спрятать ее потом в теле бычка. В теле бычка мы спрячем все хвостики, которые у нас будут. Потому что это сделать очень просто и незаметно. Оставшимся хвостиком буду сшивать ухо. Беру в первую петлю, протягиваю. Это получается у меня первая петля. Потом соединяю первый столбик и второй столбик. И соединительный раз, соединительную петлю. Второй раз 2 соединительную петлю. И третий раз 3 соединительную петлю. Вот получается вот такое ухо. Можно, кстати, сделать и 2 столбика. Давайте оставим 2. Закроем опять вязание. Хвостик протащу через вот эти соединительные столбики и к краю уха, для того, чтобы потом пришить его к телу бычка. И у нас будет пришито ухо. Будет нитка для того, чтобы пришивать ухо. Вот, все. Теперь нитка с краю. И одна, и вторая. Будем готовы его пришивать. А теперь давайте разметим, как пришивать. Так как глаза у нас уже на месте, то мордочку я буду пришивать прямо в стык глазам. Вот, то есть как глаза, они должны проходить по краю мордочки. Примерно вот так вот. Здесь будет мордочка. Раз. 2. Внутрь не забываем добавить наполнитель внутрь мордочки. Сейчас мы ее поровнее. Да, примерно вот так будет морда. Смотрите, куда будем пришивать рога. Вот первоначальная цепочка, которую я набрала, когда начинала вязать. И в самую первую, в самую последнюю петлю этой цепочки я предлагаю пришить рога. По крайней мере, на том бычке они у меня так пришиты. Мне показалось это неплохо. Рога, они практически над глазами находятся. Опять же, симметрично и симпатично. Рога. Можно будет их повернуть в одну сторону, в разные стороны. Вот. И ушки примерно на 2 ряда ниже, чем рога, можно будет пришить уши. Вот таким вот образом. Прямо с краю
от рожек сюда намечу ушки. Раз, два. Второй раз даже, наверное, вот сюда вот, чтобы уши вот так могли стоять. Второе ухо пришью симметрично на противоположную сторону. Где-то через 1-2 ряда. Или чуть даже повыше. Вот сюда, наверное. Вот они, 2 уха. Теперь куда пришиваем передние лапы? Передние лапы я пришивала по линии ушек и сразу на высоте, сразу после мордочки. Примерно в этом районе вот сюда пришивала передние лапы. Раз. И вторую лапу сюда же. В смысле аналогично, с другой стороны симметрично. Раз, два. Так, чуть-чуть сюда. Вот. Так, размечаем. И ножки. Что хочу сказать насчет ножек. Ножки вам лучше посмотреть, когда вы будете пришивать. Самое главное, чтобы ноги были пришиты следующим образом. Бычок должен свободно сидеть, без опоры. Поэтому ногу посмотрите, как лучше пришить, чуть поближе. Я пришивала немножко подальше. Если смотреть сбоку, то нога у меня находилась чуть-чуть дальше, чем передняя лапа. Вот. И бычок должен сидеть, как опора ноги у него. Когда вы этого добьетесь, тогда найдете как раз место, в которое стоит лучше пришить задние лапы или ноги бычка. И подвернете под нужный вам размер проволоку. Когда вы найдете симметрию, как правильно пришить ноги так, чтобы бычок сидел, вот, можно как раз собрать всю игрушку. А я сейчас давайте быстренько покажу, как еще можно вышить белки. Так как пришивать, я думаю, вы сами разберетесь. А сейчас покажу, как я вышивала белки у бычка. Пряжу взяла такого же цвета, каким были связаны рога и мордочка. Начинаем вышивать белки. С любого какого-то места протягиваем иголку примерно посередине над глазом. И оставляем хвостик для того, чтобы потом закрепить нитку. Первый стежок, второй стежок. Посмотрите, если на часы, то где-то стежок на 12 часов, вот этот стежок следующий будет на 3 часа. И делаем первый стежок. Хвостик остается. И второй стежок. Первый можно чуть-чуть затянуть, но не сильно, потому что белок иначе спрячется под глаз бычка. Вот. Второй тоже можете, затягивая, варьировать, насколько белок будет выступать. Следующий, значит, у нас на 6 часов примерно. Вот так вот нитку протягиваем. Это будет нижняя часть белка. С этой стороны ниточка спрячется. А здесь, вот в эту же петлю, в которую мы вязали предыдущий белок, предыдущий стежок от белка, я провязываю второй стежок. Раз. И еще один. Можно сильнее затянуть. 2. Но этот стежок пойдет в начало. Здесь встретятся 2 ниточки. Здесь у меня немножко хочет вылезти синтепон. Или нет, это... Здесь нужно вытащить, постараться
нитку ровно в то же отверстие, где было начало. Вот посмотрите, где первая ниточка. Сейчас я сниму. Вот. Здесь хвостик от начала вышивки белка, и мы заканчиваем. Раз, все. Вот такой белочек готов. Сейчас я отрезаю хвостик и здесь сделаю узелок. Раз. И затяну немножко. И два. Теперь спрячу эти нитки в тело бычка, чтобы их не было видно. Захвачу одну нитку. Сейчас еще раз ее захвачу. И протащу. Все-таки спрячу так, чтобы ее никто не увидел. Вот оно место, где был узелок. В общем, его фактически не видно. И аналогично вышиваем второй белок. Сейчас я все это соединю. Всего бычка соберу, покажу вам, что у меня получилось. Готов мой второй бычок, связанный по описанию Люси Розоновой. Вот, посмотрите. Этот бычок, который я вязала вместе с вами на видео. И это мой первый бычок. Я выражаю большую благодарность автору бесплатного описания. Где скачать описание, я оставлю ссылочку под видео. Скачивайте, либо вяжите вместе со мной по моему видео. А также пишите в комментариях, понравился ли вам бычок, связали ли вы себе такого бычка или нет. Или у вас есть на примете какой-то более интересный вариант. Но этот бычок достаточно простой. Единственная сложность немножко возникает при вязании такой пушистой пряжи. И, соответственно, сборка занимает некоторое количество времени. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. А я прощаюсь с вами. Всего хорошего. Пока-пока.